В этом видео я расскажу про факторы, которые могут вызывать затяжной кашель. И это не всегда курение. Организм может существовать только благодаря энергии, которая выделяется в результате окисления веществ, поступающих с пищей. Окисление же, как мы знаем из школьного курса химии, происходит в присутствии кислорода. И поставка кислорода в кровь и затем в ткани заняты легкие. Поступление кислорода в организм, процесс окисления веществ в клетках и удаления углекислого газа – это дыхание. Без пищи человек может прожить 60-70 дней, без воды 3 дня, а без дыхания 3 минуты. Здравствуйте, меня зовут Ирина Юрьевна, я врач-гомеопат и нутрициолог с более чем 20-летним стажем работы. Моя задача – помочь вам лучше понять свое здоровье и показать эффективные методы его поддержания. Сегодня я поделюсь с вами своим опытом и знаниями. Что такое кашель и когда он может возникать? Кашель – это защитный рефлекторный акт, действующий как часть иммунной системы. Это форсированный, то есть усиленный выдох через рот из-за раздражения рецепторов, расположенных вдоль всего дыхательного пути. Его физиологическая роль – очищение воздухоносных путей от посторонних веществ и предупреждение механических препятствий, нарушающих дыхание. Кашлевой рефлекс контролируется головным мозгом. Таким образом, человек может сдерживать или вызывать кашель сознательно. И кашель может возникать при заболеваниях, не связанных с дыхательной системой. Кашель – это не самостоятельное заболевание, это симптом. И в 30% случаев причину кашля установить не удается. Кашель может сопровождать различные виды острых респираторных заболеваний, сохраняясь некоторое время, иногда достаточно долгое, и после выздоровления. Может возникать при попадании в дыхательные пути чужеродного тела, при вдыхании токсических газов или пыли. Кашель может являться единственным симптомом таких заболеваний, как рак легкого, туберкулез при сердечной недостаточности. Он может наблюдаться при гастроэзофагеальном рефлюксе. Это состояние, при котором происходит заброс желудочного содержимого в пищевод. Известен также нейрогенный и психогенный кашель. Не стоит забывать и об аллергическом кашле. Как видим, причин кашля может быть много, и, конечно, в случае затяжного кашля необходимо всестороннее обследование и выяснение психологических и иных особенностей жизни человека. Надо обратить внимание на его хронические заболевания, а также лекарственные средства, которые он принимает. Что же может вызывать длительный кашель? Все мы знаем, что курение вызывает длительный кашель. Происходит это из-за вдыхания табачного дыма и продуктов горения. Кашель в этом случае будет постоянным и в некоторые периоды, например, при острых респираторных заболеваниях, усиливаться. Это так называемый бронхит курильщика. Но есть и другие причины затяжного кашля, о которых вы не знаете. В первую очередь, это таблетки от давления. В инструкциях ко многим таблеткам от давления написано, что побочный эффект – кашель. И, естественно, пройти он сможет только после отмены этих препаратов. Поэтому внимательно читайте инструкции, а лучше разобраться, что является причиной высокого давления. И если вы, так сказать, в начале пути, то правильно и индивидуально подобранный гомеопатический препарат поможет отказаться от гипотензивных средств. Помню одну свою пациентку, которая обратилась ко мне с проблемой охриплости голоса и постоянным кашлем. Я была не первым доктором, к кому она пришла с этой проблемой, но найти причину пока не удавалось. После тщательной и долгой беседы выяснилось, что она принимает таблетки от давления, и начала она их пить не так давно, поэтому и кашель появился не так давно, но при этом она не болела никаким острым респираторным заболеванием. Почитав инструкцию и раздел «Побочные эффекты», мы выяснили, что причина кашля кроется в этом препарате. После его отмены кашель прошел. Второй причиной является увлечение разного рода диетами, с исключением жиров, уменьшением количества белка в рационе и низкокалорийные диеты. В этом случае, конечно, могут страдать не только легкие, но, как говорится, где тонко, там и рвется.
Если есть предрасположенность к легочной патологии, то в первую очередь возникнут проблемы с дыхательной системой. Почему же это происходит? Изнутри легкие высланы специальным веществом – сурфактантом, которое состоит на 90% из жиров и на 10% из белков. Сурфактант не дает слипаться легким при дыхании, а также он обладает бактерицидным, иммуномодулирующим свойством, стимулирует активность альвеолярных макрофагов. При низкокалорийных диетах организму не из чего строить сурфактант, и иммунитет в легких снижается, что приводит к разного рода инфекционным заболеваниям. В том числе это может явиться причиной туберкулеза. Поэтому полноценный рацион питания – залог здоровья дыхательной системы. Если вы помните, когда ребенок заболевает респираторной инфекцией, бабушки стараются напоить его горячим молоком со сливочным маслом. И это не лишено смысла. Легко усваиваемый белок, при условии, конечно, если отсутствует аллергия на белок коровьего молока, но можно ведь использовать козье молоко, на него аллергия бывает реже и усваивается оно лучше. А также жиры в этом напитке помогают легким лучше выполнять свою защитную функцию. Ведь это основные строительные материалы для всего организма, для всех клеток, в том числе и для клеток иммунной системы и для легочного сурфактанта тоже. Кроме того, необходимо понять, не вызван ли кашель какими-либо инфекционными заболеваниями. В этом случае очень хорошо помогают гомеопатические препараты. Итак, топ-5 гомеопатических препаратов при кашле. Первое. Спонгия. Изготавливается препарат из сушеной морской губки. Это первый при сухом лающем кашле. Кашель может улучшаться в положении лежа и после еды. Ипекакуана. Кашель в этом случае сопровождается тошнотой, иногда рвотой, а также возможно носовое кровотечение. Третий препарат – бриония. Сухой кашель, сухость слизистых оболочек, то есть сухость во рту, сухость глаз, может сопровождаться запорами. Во время приступов кашля возможна боль в грудной клетке. Человек рефлекторно может держаться за грудную клетку во время приступов. Дросера. Обладает выраженным влиянием на дыхательную систему, в том числе и при туберкулезе. Кашель сухой, удушливый, особенно усиливающийся в положении лежа. И пятый препарат – пульсатила. Характеризуется переменчивостью кашля. Он может быть то влажным, то сухим, может то усиливаться в положении лежа, то проходить. Самое главное, кашель облегчается от свежего воздуха. Конечно, при респираторных инфекциях необходимо потреблять много жидкости. Это могут быть теплый клюквенный морс, отвар брусничного листа, отвар ромашки. В период простуд ко мне обращается много пациентов с острыми респираторными заболеваниями. И, конечно, это не весь список препаратов, которые применяются в этом случае. Но если вы решили создать дома аптечку, то эти гомеопатические средства туда обязательно должны входить. Но в первую очередь необходимо задуматься о повышении иммунитета. И в этом нам, безусловно, помогут гомеопатия и нутрициология. Мы уже коснулись вопроса диеты сегодня. Самая лучшая диета та, которая обеспечивает нас всеми необходимыми веществами и витаминами. Овощи, содержащие антиоксиданты и микроэлементы, полезные жиры, которые мы можем получить из таких продуктов, как рыба, оливковое масло, орехи, авокадо. Насыщенные жиры в умеренных количествах нам тоже нужны. Например, такой продукт, как сливочное масло, содержит витамин А, который необходим для поддержания структур слизистых оболочек, в том числе и слизистой дыхательной системы. Микроэлементы, и прежде всего цинк и железо, также участвуют в формировании нашего иммунитета. Недостаток их может привести, в частности, к анемии, а это прямой путь к частым острым респираторным заболеваниям. Гомеопатия же работает на опережение. Человек, принимающий гомеопатическое средство, которое было подобрано с учетом всех его особенностей, меньше подвержен инфекционным заболеваниям. Если же вы еще не обратились к гомеопату, то, заболев и пролечившись гомеопатическими средствами, вы укрепляете свой иммунитет, обучая его распознавать возбудителей, и при следующей встрече с такими же патогенами ответ иммунитета будет более быстрый, и вы не заметите, что болели. Ведь гомеопатические лекарства не подавляют иммунитет, в отличие от антибиотиков и противовирусных препаратов. Ко мне обращаются очень много пациентов с жалобами на кашель. Кто-то приходит в острый период болезни, кто-то долго-долго лечился, а ситуация не улучшается, и решил попробовать гомеопатию.
Каково же изумление, когда пациенты получают быстрый эффект. Стоит также поговорить о таком заболевании, как бронхиальная астма. Сегодня это очень распространенная патология. Она тоже сопровождается приступами кашля и удушья, но это тема отдельного видео. Кроме того, я часто сталкиваюсь и с кашлем аллергической природы, и хорошо, когда аллерген можно исключить, например, в случае с каким-либо пищевым продуктом. А если это аллергия на пыль, например, жизнь человека превращается в пытку. Аллергический кашель и бронхиальная астма идут рука об руку. Но правильно подобрав гомеопатическое средство, я помогаю таким пациентам улучшить качество жизни. Чаще всего это дети. Бронхиальная астма – это тяжелое иммунное заболевание, которое осложняет жизнь ребенка и родителей, ограничивает детей при выборе профессии. Наше здоровье и здоровье наших близких во многом зависит от нас самих. Спасибо, что досмотрели это видео до конца. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить много нового и интересного. Ставьте лайк и делитесь этим видео со своими друзьями и близкими. А на сегодня у меня все. Оставляйте комментарии, задавайте вопросы. Буду рада обратной связи. Всего доброго, до свидания.